Музыкальная эстрадная студия Детского городского дворца детского и юношеского творчества. Спасибо вам, девчонки! Ой, куда она ползет, Аня? А мы что делаем? Мы вот плетем веночки на Ивана Купала. А ну покажи свой. Ой, какой красивый веночек. Ага, в общем мы... Наверное, суженый попадется такой, как... Да. Вот. Сейчас найдем еще вот такие вот штучки. Мы срываем. И плетем веночки. Слушай! Сюда добавить. Не все частями. Да? Приготовились. Подождите, сейчас будем считать все вместе. Приготовились. Я считаю до 3. Не-не-не, с той стороны у нас... там Мариночка у нас есть. 1. Что-то вернулись. Так, победитель. Вернулись назад. Да слабо вам, слабо. Туда легче тянуть в ту сторону. Молодые девушки по традиции кидали венки в реку. Вот. Вот венки. А мы на праздник Ивана Купала будем их. Вон там костерчик, да? Будем их кидать в море. Кидать как всем кидать? Нет, а нету. А у меня горит? А у меня... Давайте. А у меня тухнет. Она не потухла! Так, первый пошел. Сегодня очень ветрено. Поймает мой веночек. А надо? Ну, вообще не надо, но желательно. Смотри, чтобы она не упала, не потушилась. Аккуратненько, чтобы не потушилась. Я вас держу. Умница! О, класс! А вон и вторая горит. Стрижка моя горит. 30 гривен уплыл. Ань, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Который шикарно зажигает свечи. Давайте свои. Девушки, я все понимаю, там я должен... По традиции нужно еще прыгать через костер. Дима, ты прыгаешь там? Это тоже обязательное условие. Вот самые смельчаки прыгают. Два, три. Алло! Ай, выходи! Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Если любите друг друга, докажите свою любовь. Давай, докажем свою любовь. Да не гони. Давай докажем свою любовь. Да, желательно нас костром не пускать. Мы не докажем свою любовь. Нет, она не берет. Давайте втроем доказываем. Вот молодцы, да, зайка? Нравится? О, добавляют бревнышки. Это значит, что сейчас огонь будет еще выше.
Чем больше Да. львов выше прыгает. Это, конечно, опасно. А главное, жизнь Только на очень любовь. смелые могут прыгать. Все, снимай. Это прыгай чисто черная мама. Мама, давай. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, И мы по-прежнему на канале Анна Лайф ТВ. Опа! we can sit together. It's so beautiful, you and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Анечка, тебе нравится? Анечка даже не хочет уходить. Хочет присутствовать, она в шоке, смотрит, ей интересно. Костер среди ночи, все прыгают, фотографируют телевидение, да, зайчик? Помаши нашим подписчикам, скажи привет, подписывайтесь на канал.